Всем привет! Сегодня хочу вам анекдотец рассказать. Ну что ж, поехали. Вызывает одна женщина, вызывает печника, печку выкладывать. Ну, приходит печник, начинает выкладывать, все, там глину размесит, кирпичи таскает. Смотрит, хозяйка что-то не очень в духе, так, понурая ходит, такая вся растрепанная, все. Он говорит, что случилось, что у вас? Да вот, говорит, с мужем хочу разводиться. В смысле, что, пьет? Нет, он вообще молодец, работящий, все. Пьет. Нет, он меня любит, все нормально. Ну а что тогда? Ну, представляешь, он храпит до такой степени ужасно, что аж стекла дребезжат в доме. Невозможно. Вот просто вот уже силы нет, уже сколько прожила, но не могу, блин. Ничего не помогает, ни затычки, ничего. Все. Возила к академикам, про докторам наук, все, в Москву, все там проверяли, все делали, пытались, что-то делали, операции там, все, ничего не помогло. Все, он, ну ладно, в принципе, что академики, ты что сделай? Как захрапит на ночь, он как, на спине спит? Да, говорит, на спине. Он как захрапит, ноги раздвинем ему, и потом увидишь. Ладно, все, печник дальше пошел выкладывать, все, на следующий день приходит, смотрит, накрытый стол. Хозяйка вся при параде, все, его встречает. Он говорит, за что? Подождите, я еще работу не доделал. Да хрен с этой работой. Вообще эту печку в кедрене в фене. Айда, садись, вот, все тебе там, самогон ему наливает, он все пьет, он, ну, объясни мне, печник, смотри, академики, доктора наук пытались, все, лечили, все, ничего не помогло. Ты обычный человек, ты обычный печник, спас мою семейную жизнь. Как, что? Да что академики? Мы народ простой, мы рассуждаем как печники. Что делаешь? Ноги раздвигаешь, яйца падают. Падают, яйца закрывают зад. Прохода нет, воздуха нет, тяги нет, храпа нет. Вот и все. Ладно, ребят, давайте. Будем жить и рассуждать по-простому. Не будем никакие мудрости заворачивать. До новых встреч. Всем пока.